Дорогие друзья, я вас всех приветствую на нашем канале. Да благословит вас всех Господь. И вы знаете, вчера мне посчастливилось быть на всеукраинском форуме лидеров, где мне встретился я с пастырем Джо Гюйон из Южной Кореи. И его Божья любовь, с которой он делился Словом Божьим на этом форуме, произвела огромное впечатление на всех слушающих и укрепила в вере, уповании, надежде на нашего Господа, нашего Спасителя Иисуса Христа. И сегодня я хочу представить его, и он поделится свидетельством и Словом Божьим с нами. Слава ему, слава Господу нашему. Да благословит Господь всех слушающих. Будем слушать внимательно. 여러분 안녕하십니까? Здравствуйте всем. 이번에 우크라이나 시청자 여러분과 만나 뵙게 돼서 반갑습니다. Я очень рад беседе с вами, с украинскими слушателями. 여러분과 함께 하나님 말씀을 나눌 수 있는 영광을 주신 걸 감사드리고요. Для меня это огромная честь делиться с вами Словом Божьим. 성경은 하나님의 마음을 나타내고 있습니다. Библия нам выражает душу Господа. 하나님 말씀은 하나님의 마음이죠. Слово Господа – это сердце Господа. 하나님 말씀을 받아들일 때 И когда мы принимаем сердце 우리 Господа, 마음에 하나님 마음이 자리를 잡게 되는 것입니다. то сердце Господа будет укореняться внутри нас. 하나님은 말씀을 통해서 마음의 세계를 그려주고 있는데요. И Господь через Слово выражает внутренний мир. 추하고 더럽고 추한 인간을 향한 하나님의 사랑과 하나님의 마음을 나타내 주셨습니다. И Господь в Слове выразил свое сердце и свою любовь по отношению к таким грязным людям, как нас. 그런 인간의 마음이 얼마나 거짓되고 추한지를 정확하게 나타내주고 계십니다. И Библия показывает, насколько сердце человеческое грязное и исцеленное. 인간의 마음은 만물보다 거짓되고 심히 부패하다고 이야기하고 И 계시죠. Библия говорит, что сердце человеческое это самая исцеленная и порочная вещь в этом 근데 мире. 거짓된 그 마음을 가지고 하나님을 섬길 수는 없습니다. Но мы не можем служить Господу со своим лживым сердцем. 많은 사람들이 내 좋은 마음을, 내 선한 마음을 가지고 하나님을 섬길 수 있을 거라고 Но 생각하지만 многие люди думают, что они могут служить Господу со своим хорошим, надежным сердцем. 하나님은 인간에게서 나오는 것을 전혀 받지 않습니다. Но Господь не принимает к себе то, что исходит от человека. 하나님 인간이 범죄한 이후에 하나님을 떠나서 После того, как согрешил человек ушел 죄의 от 종이 Бога. 돼서 죄악에 끌려 살게 되었고 И человек стал рабом греха, начал следовать за грехом. 영원한 멸망을 당할 수밖에 없는 죄인이 됐기 때문에 И они стали грешниками, которые погибнут в конце концов навсегда. 하나님은 인간에 대한 단 1%의 기대로도 하지 않습니다. И поэтому Господь вовсе не надеется на человека. 그런 많은 사람들이 자기의 의를 가지고 하나님 앞에 서려고 하지만 Но хотя многие люди хотят предстать перед Богом со своей праведностью, 여러분 인간의 의로서는 하나님 앞에 설 수 없다는 것이 분명하죠. но мы точно понимаем, что праведностью человека нельзя предстать перед 그래서 Богом. 하나님은 예수님의 의로만 하나님 앞에 설 수 있다고 말합니다. И Господь говорит, перед Ним можно предстать только праведностью Иисуса. 단 1%의 인간의 의라도 남아 있다면 Если у нас останется хотя бы 1% праведности человека, 인간은 자기의 의를 의지해서 서게 될 것입니다. то человек будет надеяться на свою праведность перед Богом. 예수님의 의를 받아들일 수 없을 거라고 하는 То этот 사실. человек скорее не может принимать праведность Иисуса. 하나님은 율법을 주셨고 И Господь дал нам закон, 그 율법을 통해서 우리의 근본을 정확하게 보여주고 и 계시는데요. закон нам раскрывает полностью нашу натуру. 인간의 속에 죄밖에 없다는 사실을 나타내고 И 계십니다. Слово Господа говорит нам о том, что человек наполнен только грехами. 인간은 스스로 죄를 이길 힘이 없고 У человека нет силы, чтобы перебороть эти грехи. 죄에서 스스로 벗어날 수 있는 다른 길이 И 없습니다. также у человека нет выхода, чтобы избавить себя от грехов. 창세기 1장에는 Вот в первой главе книги 땅이 Бытия 혼돈하고 공허함이 흑암이 깊음에 있다고 написано, 했습니다. что земля же была безвидна, пуста и тьма над бездною. 땅은 스스로 변할 수 없습니다. Земля не могла себя изменить сама. 1년이 지나도 Год прошел, 10년이 지나도 10 лет 100년이 прошло, 지나도 100 лет прошло. 아무리 오랜 세월이 지난다 해도 Даже если много времени пройдет, 땅은 스스로 변할 수 없다고 하는 사실인 но мы 것입니다. понимаем, что земля не может сама изменить себя. 어느 날 땅이 변했습니다. Однажды земля изменилась. 공허가 끝났네요. Да, пустота
прекратилась. 혼돈이 끝이 났습니다. Да, эта пустота прекратилась. 흑암이 끝이 났습니다. Тьмы больше не стало. 그것은 빛이 임하면서 Ну, это потому, что наступил свет. 땅은 어느새 변하고 있었다는 И мы 사실입니다. видим, что наступлением света земля стала 여러분, 이 преобразоваться. 성경에 나타난 빛은 Свет по Библии 예수 그리스도를 의미하고 있습니다. обозначает, символизирует Иисуса Христа. 그 마음에 추하고 더럽고 어두운 마음에 И в этой грязной душе человека, 예수님의 빛이 정확하게 비춰진다면 если настанет свет Иисуса Христа, 그 인생의 혼돈이 끝이 날 것입니다. то пустота прекратится в жизни человека. 그 마음의 슬픔이 끝이 날 것입니다. Печаль прекратится в жизни человека. 그 마음의 죄악의 고통이 끝이 날 거라는 И даже 사실입니다. греховные страдания прекратятся. 죄악의 사슬에서 벗어나서 참된 해방을 받게 되고 И человек, освободившись от греха, может обрести настоящую свободу. 그 진리가 자유케 할 것이라는 사실인 И 것입니다. истина делает вас свободными. 여러분, 어떤 어둠도 빛을 이길 수는 없습니다. Да, ни одна тьма не может преодолеть свет. 빛은 모든 어둠을 이기는 것입니다. Свет поглощает, преодолевает любую тьму. 예수님이 그렇습니다. Вот у нас Иисус Христос такой. 예수님은 어떤 추하고 더러운 죄악에서도 우리를 건져내실 수 있습니다. Иисус Христос может освободить нас от любого грязного греха. 어떤 슬픔도 고통에서도 절망에서도 우리를 건져내실 수 있다는 И 사실. Иисус Христос может избавить нас от любой печали. 자, 어떤 수의사가 있었는데요. Да, был один врач, 이제 이렇게 작업을 하는데 и он начал заниматься своими работами. 방울뱀에 이 문이 열렸습니다. И вдруг открылась коробка, в которой была змея. 이 방울뱀 뒤에서 이렇게 기어나오고 И 있는데 ядовитая змея выбралась из 수의사는 коробки. 전혀 알지 못했습니다. А этот человек вообще не знал. 그런 사이 방울뱀이 그대로 И 물어버렸어요. раз тогда змея напала на этого человека и ужалила его. 바로 병원으로 후송을 И 했는데 он сразу же попал в больницу. 의사는 말했습니다. И врач говорит: 온몸에 독이 번져 있다. да, яд уже распространился по всему телу. 24시간을 넘기기 어렵다. Да, он не проживет 24 часа. 방법이 하나 У нас 있답니다. есть один способ только. 예, 수없이 뱀에게 물려서 Да, человек, которого несколько раз был ужален змеей, 피 속에 뱀의 독을 이겨낼 수 있는 혈청을 가진 사람이 있어야 된다고 и 했어요. в крови чей образован антитела против яда змеи. 3시간 떨어진 곳에 그 뱀 장수가 있었던 겁니다. И на расстоянии 3 часов жил один человек, который содерживал эти змеи. 뱀 장수 바로 헬리콥터를 타고 이제 И 왔는데 он быстро прилетел на вертолете 그 в больницу, 수의사에게 이제 수혈을 하게 되면서 и он передал свою кровь. 수의사는 회복되기 И 시작했어요. таким образом этот человек восстановился. 무엇이 그를 독을 이기겠죠? Да, что помогло ему преодолеть этот яд? 그 뱀 장수 피 속에 흐르는 그 뱀의 독을 이기는 혈청이 공급된 겁니다. И потому что антитела против яда находились в крови этого человека. 그런 뱀의 독에 의해서 죽음을 당할 수밖에 Хотя 없었는데 этот человек должен был умереть. 그 뱀의 독을 이겨낸 혈청이 공급되면서 Но так как он получил антидот благодаря крови того человека, 그는 생명을 얻을 수 있었습니다. и он смог получить жизнь. 근데 요즘은 간염 환자가 많이 생기고 있는데 И в наши дни очень многие люди болеют гепатитом. 그 간염을 이겨내기 위해서 이제 그 간염 면역 주사를 맞아야 되기도 Да, и 하는데 для этого человеку необходимо получить профилактику. укол. 어떤 경우는 몸 안에 그 간염 항체가 생겨진 경우가 있습니다. Но бывает такой случай, у кого в теле человека образуются антитела. Также 자기도 против 모르게 инфекции. 간염이 생겼는데 Да, он заболел гепатитом, 그 간염을 이기게 되면서 но он как-то преодолел 몸 안에 항체가 гепатит. 생겼다고 말합니다. И антитела образованы. 내 в итоге. 몸 안에 형성되어 있는 그 항체는 Эти антитела, которые образованы в теле человека, 이제 간염을 이기게 됩니다. они теперь преодолевают гепатит. 내 몸 안에 항체가 생긴 이상 Если во мне образованы антитела, 이제 간염을 걱정하지 않아도 то 됩니다. я больше не буду переживать за гепатит. 그 항체가 간염을 다 이겨주는 거니까. Потому что мои антитела преодолевают гепатит. 민수기 21장에 Вот 보면 в 21 главе числа. 이스라엘 백성들이 광야길을 가다가 Вот израильтяне ходили по пустыне. 하나님을 길로 인해 원망하게 됩니다. И они стали негодовать на Господа за дорогу. 하나님을 원망하는 그들을 향하여 불뱀을 보냈습니다. И Господь на них послал ядовитых змеев. 불뱀이 와서 그들을 물게 되고요. Ядовитые змеи начали кусать. 물린 자들은 온몸이 둥둥 부어 쓰러져서 죽어가고 А 있었습니다. люди стали надуваться после того, как их укусил ядовитый змей. Они стали 이제 умереть. 백성들은 어떤 사람들은 뱀에 물리지 않으려고 막 몸부림치고 도망을 가고 А 있습니다. некоторые из них убежали от змеев, чтобы их не кусили. 백성들이 모세에게 요구했습니다. И жители стали требовать от 이 Моисея: 뱀 좀 떠나가게 해주세요.
Слушай, сделай так, чтобы эти змеи ушли от нас. 뱀 좀 우리에게서 멀어지게 해주세요. Сделай так, чтобы они ушли от нас. 아, 뱀이 너무 Мы так 무서워요. боимся этих змеев. 근데 하나님이 모세에게 이야기했어. Но Господь сказал Моисею, 이 불뱀을 만들어라 놋으로. сделай медного змея. 그래서 놋뱀을 만들어 장대에 높이 달아라. Сделай медного змея и выставь его на знамя. 그래서 놋뱀을 쳐다보는 사람은 다 살 거다. Чтобы каждый человек, взглянув на медного змея, остался жив. 자, 하나님은 이제 방법을 가르쳐 줬습니다. Да, Господь предлагает путь. 어떤 사람이든지 Да, любой человек, 불뱀에게 물린 사람이라면 тот, кто ужален змеей, 이 놋뱀을 ему 쳐다보면 просто нужно посмотреть на медного 살리라고 змея. И 말씀하셨는데, тогда он останется живых. 자, 하나님 Да, 말씀대로 по слову Бога, 놋뱀을 쳐다보면 사는 겁니다. человек останется живых, если посмотрит на 그럼 медного 많은 змея. 사람들 자기 생각을 가지고 있습니다. Но многие люди живут со своими мыслями. 뭐라고? В своих мыслях. 아니, Что? 뱀이 따라가게 해줘야지. Надо, чтобы убрали эти 아, змеи. 뱀이 와서 우리 물고 Эти 있는데 змеи приходят, постоянно 그럼 кусают нас. 쳐다보면 산다는 거야? А если я взгляну на медного змея, 말도 стану 안 живым, 돼. такого быть не 그 우리 может. 이해가 안 되잖아. Это непонятно. 그 사실 우리에게 믿으라는 거야. И хотят, чтобы мы поверили в 이거 это. 하나님 Да, это 말씀이야. слово Господа. 하나님이 놋뱀을 쳐다보면 살리라고 Это 하셨어. Господь сказал, если вы посмотришь на 야, 네 медного 생각 змея, 버려. останься живых, оставь свои 자, мысли. 제발 저 놋뱀 좀 Прошу, 쳐다봐. посмотри на этого медного змея. 그래, 쳐다보면 살리라고 Ты 말씀하셨잖아. посмотришь и останешься живых. 말씀을 믿는 Тебе нужно 거야. верить слову. 그래, 사람들은 자기 생각을 가지고 믿지 않았습니다. Но люди в своих мыслях не доверяли слову Бога. 물려서 죽어가는 사람들이. И многие люди умирали. 정말 놋뱀을 쳐다보면 사는 거야? Что, честно, если мы посмотрим на медного змея, останемся живых? 그래요. Да. 아버지, 저 창밖에 놋뱀이 А здесь вот 보이죠? в окно, посмотри, ты видишь 저기 медного 한번 змея? 쳐다만 보세요. Прошу, посмотри на него. 그래, хорошо. 쳐다보면 사는 거라고 Ты 했지. сказал, если так, то я остаюсь живых. 예, 쳐다보세요. Да, отец, посмотри на него. 내가 낫고 있구나. Вау, мне становится 아, лучше. 몸이 회복되고 Я 있어. восстанавливаюсь. 아, 정말 쳐다보니까 Вау, я 사는구나. посмотрел на медного змея, теперь остался живых. 예, 말씀대로 놋뱀을 쳐다보면 사는 겁니다. Да, по слову, если ты посмотришь на медного змея, останешься живых. 그 놋은 심판을 의미하고 Это 있습니다. меч обозначает суд. 요한복음 3장 14절에 3 глава, 14 стих от Иоанна. 모세가 광야에서 뱀을 든 것 같이 Как Моисей вознес медного змея, 인자도 들려야 так и 하리. Сыну Человеческому должно быть вознесено, 저를 믿는 자마다 영생을 얻으리라고 했어. чтобы каждый верующий в Него обрел жизнь вечную. 여러분, 놋뱀은 예수 그리스도를 의미하고 있는 Медный 것입니다. змей обозначает Иисуса Христа. 근데 예수 그리스도를 바라보면, Если мы смотрим на Иисуса Христа, 십자가를 если мы 바라보면 будем смотреть на крест Его, 놋뱀을 바라보던 사람들이 뱀에게서 물린 자들이 다 살아나는 거예요. 생명을 얻는 것처럼. точно так же, как люди, посмотрев на медного змея, обрели жизнь. 예수님을 바라보게 됐을 때, Если мы посмотрим на Иисуса, 십자가를 바라볼 если мы 때 посмотрим на крест, 우리의 죄가 사해졌다는 사실을 깨닫게 되는 то 것이죠. мы можем понять, что наши грехи были омыты там. 아, 예수님 내 죄를 위해 죽으셨구나. Да, Иисус Христос умер за мои грехи. 아, 저 십자가에 흘리신 피가 내 죄값을 치르신 거구나. И Его кровь, которую Он пролил на кресте, полностью омыл мои грехи. 예수님이 내 대신 십자가를 지셨구나. Он за меня взял на себя крест. 나를 대신해 심판을 받으셨어. И Он получил наказание за меня. 이제 예수님이 내 대신 심판을 받으셨기 때문에, Так как Иисус уже получил осуждение, 저주를 받으셨기 Он уже 때문에 проклятие взял на себя, 이제 나는 심판이 없어. поэтому нет никакого наказания. 이제 для 나에겐 меня. 형벌이 없어. Теперь нет никакого наказания для 이제 내 меня, 죄를 예수님이 대신해 потому что 주셨어. мои грехи Иисус взял на себя. 여러분, 이제 십자가를 바라보는 И 것입니다. теперь мы смотрим на крест Иисуса. 너희들이 놋뱀을 쳐다보면 불뱀에 울린다는 любой, 생명을 얻는 것처럼, взглянув на медного змея, обрел жизнь. 이 십자가를 바라보게 됐을 때 Если мы смотрим на крест, 우리 죄가 끝이 난 사실을 발견하게 то 됩니다. мы можем понять, что наши грехи очистились. 그 십자가를 흘리신 예수님의 피로써 И кровью Иисуса Христа. 우리 모든 죄를 눈보다 이게 씻으셨습니다. Иисус Христос омыл наши грехи белее снега. 우리를 죄에서 해방시켜 주셨다고 하는 사실인 것입니다. И Он освободил нас от всякого греха. 요한복음 3장 26절에 3 глава, 16 стих, Евангелие от Иоанна. 하나님이 세상을 이처럼 Итак, 사랑하사 возлюбил Господь этот мир, 독생자를 주셨으니 что отдал своего 이는 저를 единородного 믿는 자마다 Сына, 멸망치 않고 영생을 얻게 하려 하십니다. дабы верующий
уверовавший в Него не погиб, но имел вечную жизнь. 예, 예수님 우리 죄를 담당하기 위해서 십자가에 죽으셨어요. Иисус умер на кресте, чтобы взять на себя грехи всех 그 нас. 십자가의 예수님의 죽으심을 통해서 Через смерть Иисуса Христа на кресте. 완벽하게 우리의 죄를 담당해 주셨다고 하는 사실. И написано, что Он полностью забрал на себя грехи всех нас. 예수님이 십자가의 죽음은 실패하지 않았습니다. Да, Его смерть на кресте не закончилась провалом. 헛되지 Да, 않았습니다. это была не напрасная жизнь. 십자가 흘리신 피가 Его кровь 우리의 모든 죄를 능히 담당하셨다고 하는 사실입니다. полностью омыла все наши грехи. 그 피를 힘입어서 И благодаря этой крови 우리는 하나님 앞에 담대히 설 수가 있는 것입니다. мы можем смело стать перед Богом. 제가 한국에서 한 할머니를 만났습니다. Я в Корее встретился с одной бабушкой. 그는 80세가 다 된 할머니였는데 Ей больше 80 лет. 할머니 제가 성경을 이야기 좀 드릴게요. Бабушка, дайте я немножко расскажу вам про Библию. 안 들려. Не, я тебя не слышу. 성경을 밀어내셨어요. И она оттолкнула Библию. 제가 назад. 가만히 눈치를 보니까 Я следил за нею. 아, 이분이 귀가 들리는데 Она меня точно слышит. 아예 안 들린다고 하는 것 같은 Но 거예요. делает вид, как будто бы она меня не слышит. 조금만 들어보세요. Бабушка, ну чуть-чуть 안 послушай. 들린다니까. Я тебя не слышу, говорю. 조금만 들어보시라니까요. Чуть-чуть послушайте. 그때 뭐라고 하셨는지 И тогда 알아요? знаете, что сказала бабушка? 나 글 몰라. Я не умею читать. 글 모른다는 이야기를 자존심 상해가 못 하신 거예요. Да, из амбиций она не могла сказать, что не умеет читать. 그래 이제 아, 야, 할머니 괜찮아요. 글 모르셔도요. Бабушка, в этом ничего страшного нет. 이 목사가 알아들을 수 있도록 자세하게 가르쳐. Вот я, пастор, вам очень легко объясню, чтобы вы могли все понять. 귀만 빌려주세요. Просто откройте свои уши, хорошо? 할머니 교회 몇 년 다니셨어요? Бабушка, сколько лет вы ходили в церковь? 나? Я? 15년. 15 лет. 어휴, 오래 Вау, бабушка, 다니셨네요. вы долго ходите в церковь. 예수님이 십자가에 못 박혀 죽으신 사진 본 적 Вы видели 있어요? когда-нибудь картинку, на которой нарисовано, как Иисус умер на кресте? 봤지. Конечно, я видела. 봤지. Да, я видела. 나는 그 사진만 보면 말이야. Каждый раз, когда я смотрю на эту картинку, 예수가 불쌍해 мне 죽겠어. так жалько его, ну, жаль становится Иисуса. 뭐 하려고 죄를 이렇게 많이 지어가지고 Зачем он так много грешил? 저렇게 십자가에 못 박혀 고통을 당하면서 죽는지 모르겠어. Что он умер на кресте в страданиях и мучениях. 아이 죄를 좀 작작 О, 짓지. ему нужно было в мере грешить. 불쌍해. Очень жаль. 할머니, Бабушка, 저 무슨 얘기 하시는 вы о 겁니까? чем сейчас? 예수님 죄가 У Иисуса не было 없어요. греха. 예수님 죄가 전혀 У 없다니까요. Иисуса вообще не было греха. 근데 왜 죽었어? А зачем он умер тогда? 할머니, Бабушка, 할머니 80평생 вот 살아오면서 когда вы прожили 80 лет, 한 많은 인생살이 사셨지요. да, вы прожили нелегкую жизнь. 왜 그런지 Это 아세요? знаете почему? 죄가 많아서 Потому что у 그래요. вас было много грехов. 죄 때문에 고통을 당하신 Вы 거예요. страдали от грехов. 죄로 인하여 불행이 온 Из-за 거예요. грехов вы стали несчастны. 그래서 할머니 그 죄 때문에 영원한 멸망을 당하시는데 Поэтому вы должны были погибнуть за свои грехи. 예수님은 할머니를 그 멸망의 구덩이에서 건져내고 Но 싶으셨어요. Иисус хотел вас спасти от той погибели. 그래 할머니 영생을 주고 И 싶으셨던 거예요. хотел вам подарить вечную жизнь. 이제 할머니 죄를 대신하여 십자가에 죽으신 거예요. И вот Иисус Христос за ваши грехи умер на кресте. 그래서 할머니는 이제 죄가 Поэтому, бабушка, у 없어요. вас нет грехов теперь. 그 예수님의 공로로 Благодаря заслуге Иисуса 예수님의 Христа, 은혜로 благодаря благодати 할머니는 이제 Иисуса, 죄인이 вы 아니에요. больше не являетесь 이제 죄짐을 грешницей. 깨끗이 Да, вы сняли 벗었어요. с себя полностью все грехи. 의인이에요. Теперь вы стали праведны, теперь праведной. 예수님 내 죄를 위해서 죽었다고? Иисус Христос умер за мои грехи. 아이고 고마워라. Ой, я так благодарю 아유, 나 Его. 그것도 몰랐어. Я даже не знал об этом. 아이고 손수건을 꺼내서 이제 우시는 거예요. Ох, и она начала плакать. 예, 할머니 죄를 위해 죽으셨다니까요. Бабушка, да, именно за вас Он умер на кресте. 이제 예수님 피가 할머니 모든 죄를 다 씻으셨어요. И теперь кровь Иисуса Христа полностью омыла все ваши грехи. 믿어지세요? Вы можете верить в 아, это? 믿어지고 말고. Конечно, я верую. 이제 천국 갈 수 있어요. Теперь вы можете попасть в Царство Небесное? 하나님이 기뻐 받으실 거예요. Да, Господь вас с радостью примет к себе. 야, 이제 우린 성경을 통해서 Да, через Библию. 예수님 우리를 위해서 하신 일들을 정확하게 깨우칠 수 있어요. Мы точно можем понимать то, что сделал ради нас Иисус Христос. 노뱀을 바라보는 자들이 Каждый человек, который смотрит на медного змея, 그런 뱀의 독을 이기고 생명을 얻었어요. они преодолевают яд и обретают жизнь. 예수님도 십자가에 매달 И 죽으셨어요. Иисус также погиб на кресте 그는 우리의 죄를 담당하기 위함이에요. для того, чтобы забрать на себя грехи всех нас. 이사야 53장 6절에 Исайя 53 глава, 6 стих.
우리는 양 같아서 그러나 각기 제 길로 갔고 Мы блуждали, как овцы, совратились каждый на свою дорогу. 여호와께서는 우리 무리의 죄악을 그에게 담당시키셨다. Но Господь возложил грехи всех нас на Него. 우리는 그릇 행하여 멸망길을 걸어왔습니다. Да, смотрите, каждый из нас совратился на свою дорогу. 우리는 스스로 죄에서 벗어날 수 없어. Мы не могли сами избавить себя от грехов. 우리는 죄를 스스로 씻을 수도 없어. Мы сами не могли омыть свои грехи. 예수님을 오셨습니다. Но Иисус Христос явился. 하나님은 예수님께 우리의 죄악을 И 담당시키셨습니다. Господь Бог возложил грехи всех нас на Иисуса. 예수님 우리의 모든 죄를 담당하셨습니다. Иисус Христос взял на себя грехи всех нас. 그리고 그 예수님 우리 죄를 인하여 십자가에 못 박혀 죽으셨습니다. И за наши грехи Иисус был пригвожден ко кресту. 마지막 예수님 우리에게 И в 말씀하셨습니다. конце концов Иисус сказал: 다 이루었다. совершилось. 예수님 우리의 모든 죄를 Иисус Христос все наши 다 담당하셨습니다. омыл их полностью. 깨끗하게 씻으셨습니다. Очистил нас полностью. 우리를 의롭게 하셨습니다. И сделал нас праведными. 오늘 여러분 자신을 바라보시겠습니까? Вы хотите дальше смотреть на себя? 예수님의 십자가를 И 바라보십시오. смотреть на крест Иисуса. 여러분 자신을 보지 마십시오. Больше не смотрите на 여러분 себя. 행위를 보지 Не 마십시오. смотрите на свои дела. 구원은 은혜로 되는 것입니다. Спасение – это только по благодати. 십자가를 바라보십시오. Посмотрите на крест. 예수님이 십자가로 승리하셨어요. Иисус Христос на кресте победил. 그 예수님 우리의 모든 죄를 담당해 주셨어요. Иисус взял на себя грехи всех нас. 그 주님이 우리를 온전케 하셨어요. И Господь сделал нас совершенными. 이제 여러분 자신을 보고 믿어야 되는 것이에요. Теперь вам не нужно смотреть на себя и на основе этого поверить. 십자가를 바라보고 믿는 것. Нет, мы теперь веруем на основе Христа. 예수님을 바라보고 믿는 На 것. основе Иисуса Христа. 내가 아무리 추하고 더럽고 형편없는 인간이라 할지라도 Даже если я отвратительный, грязный, безобразный человек. 오늘 주님이 나에게 뭐라고 말씀하셨느냐? Но теперь обратите внимание на то, что сказал мне сегодня Господь. 주님 그 음성을 들어야 할 것이다. И вам теперь нужно прислушиваться к Господу. 나는 추하고 더러울지라도 Да, даже если я такой плохой, грязный 주님은 человек, 의롭다고 но 말씀. Господь называет меня праведным. 주님이 의롭다면 의롭습니다. Если Господь меня называет праведным, то я есть праведный человек. 주님이 거룩하다고 하시면 거룩한 것. Если Иисус меня называет святым человеком, то я святой 주님이 человек. 온전하다고 하시면 온전한 것. Если Иисус называет меня совершенным человеком, то я совершенный 주님 человек. 깨끗하다고 하시면 깨끗한 Если 것. Иисус называет меня чистым человеком, то я чистый 이제 더 человек. 이상 впредь. 여러분 생각을 믿지 마시고 Больше не надейтесь на свои 여러분 мысли. 판단을 믿지 마시고 Не надейтесь на свое 여러분 рассуждение. 이해하려고도 하지 마십시오. Вы не пытайтесь это понимать. 주님이 말씀하셨다면 Если это сказал Господь, 그 말씀을 그대로 믿으시게 되기를 то я хочу, чтобы вы просто прямо поверили в эти 여러분의 слова. 생각을 버리고 말입니다. Оставьте свои мысли. 그래서 주님과 여러분의 마음이 하나가 И 되어집니다. таким образом Господь и вы можете стать единым 내가 целым. 하나님 앞에 설 때에 Когда я предстану перед Богом, 내 행위와 상관없이 независимо от моих дел, 예수님의 피를 힘입어서 да, благодаря крови Иисуса Христа, 하나님 앞에 담대히 설 я могу 수가 смело 있는 стоять перед Богом. 주님은 우리를 기뻐 받으실 И 것입니다. Господь с радостью нас примет к себе. 지금까지 사단은 우리를 속여왔어. До сих пор сатана обманывал нас. 내가 선해야 되는 것처럼 Как будто бы мы должны стать добрыми, 내가 진실해야 되는 своей 것처럼 силой, искренними, 내가 깨끗해야 되는 것처럼 чистыми. 내가 뭘 잘해야만 되는 것처럼 Или нам нужно хорошо работать. 그렇게 우리를 속여왔어. Так обманывал нас сатана. 그렇지 Но 않습니다. это неправда. 우리와 상관이 없이 Это все не зависит от нас. 예수 그리스도로 말미암아 되지는 Все происходит благодаря Иисусу 그 Христу. 은혜를 믿음으로 말미암아 И поверив в эту благодать, 하나님 앞에 담대히 설 수가 있는 мы 것입니다. можем с дерзновением стоять перед Богом. 그래서 우리는 주님과 더불어 동행하는 삶을 살아가는 И 것입니다. после этого мы можем ходить вместе с Богом в жизни. 오늘 예수 그리스도는 십자가를 실패하지 않았습니다. Да, Иисус Христос не провалил ничего. 십자가로 승리하셨습니다. На кресте Он победил. 사망을 이기고 부활하셨습니다. Он преодолел смерть и воскрес. 오늘 부활하신 예수 그리스도가 И Иисус, который воскрес, 여러분 마음의 주가 돼서 станет Господом в сердце каждого. 예수 그리스도로 말미암아 살아가게 된다면 Если вы начнете жить Иисусом, 주님은 여러분 삶 속의 모든 문제를 대신해 주시고 и Господь тогда возьмет на себя проблемы всех вас. 우리의 죄악을 대신해 주신 것처럼 Как будто бы Он взял на себя грехи всех нас. 우리 인생의 모든 문제를 그분이 대신해 주실 줄 믿습니다. И теперь я уверен, что Он возьмет также на себя проблемы всех. 주님 여러분 마음 안에 항상 함께 하실 것입니다. И теперь Господь будет всегда пребывать вместе с вами. 주님께 영광을 돌립니다. Поэтому мы славим Господа нашего. 감사합니다. Большое спасибо. Дорогие друзья, братья и сестры, я думаю, что все мы получили огромную благодать
от Слова Божия, которое было сказано пастором. И воистину, вот Господь, Он сказал, что когда буду вознесен, всех привлеку к себе. И сейчас Господь привлекает всех к себе, распростерши свои пронзенные руки, Он объявит весь земной шар, приглашая все человечество к себе. Придите ко мне, все труждающиеся и обремененные, и я успокою вас. Возьмите иго мое, ибо оно благо, и бремя мое легко. Иисус – это жизнь каждого человека, который принимает Иисуса, потому что Он жизнедатель, Он дает жизнь, и Он дает жизнь с избытком. И да благословит Господь каждого, кто слушал, как Господь проповедует, Он говорил, кто имеет уши слышать, да слышит, да откроет ваши, Господь, уши, чтобы вы услышали это слово и приняли его в свое сердце, и возблагодарив, покаявшись, воздали славу нашему единому премудрому Богу, Спасителю нашему через Иисуса Христа. Ему слава и величие, сила и власть прежде всех веков, ныне и во все веки. Аминь. И если у вас какие-то будут предложения или вопросы, задавайте. Мы с радостью их примем и с Божьей помощью будем отвечать. Да благословит всех нас Господь. Подписывайтесь на этот канал, и да будет прославлено имя Бога нашего через всех любящих Иисуса Христа. Аминь.